Я слышу имя твое. Дорожку к дому твоему усыпал снег холодной грустью, и не пройти мне по нему твоя душа меня не пустит. Обман был одной тобой. Мой человек незаменимый. Привет, Адалина, Олег. Да, мне позвонилы. Подолбилы снег. Робка пана в голову, хожу, ты милей всех. Да, наконец-то, мне позвонили и, к сожалению, перебило трансляцию. Это за молоко клиент звонил, неловкая ситуация получилась у нас. Ну, такое дело. Это жизнь. В жизни, в жизни невозможно без неловких ситуаций. Человеческий фактор он всегда есть. Так, надеюсь, у меня чат, думаю, не глючит. Нет, все хорошо. Ясно, Олег. Все гуд. Сахара. Спасибо, Лена Бебес, за твои вопросы. Мы очень рады, что ты у нас есть. Мы тебя любим. Я думаю, я ответил. Рассказывай Олена, про себя. Нам надо Олега женить. Возраст, работа, образование, место жительства, дети, чей человек есть. Все рассказывай. На, ми тебе друге питаємо давай розказуй свою лічну інформацію олег уже вирушає до тебе да глуховато напевно, олег якісь глухі жінки пошли. ужас я в шокі що за век настав? Ой, oh, и Тамара здесь, да. Юрий, привет. Uh, спасибо, Юрий. У меня что эти до смс-ки, короче, в чате появляются сначала одни, а потом между ними появляются еще. И как uh, затупня в этом uh, моду получается. В Ютубе. Евгения, привет! Тута, Павел, привет! Хорош, Юрий! Полторы Ну, якось у нас так по-тупому появляются сообщения. Не очень хорошо. Валейкум ассалям, Ян. Светит, Олег. Олег, тебе отшивать. Поздравляю в клубі отшитих людей. <реш> <реш> Останні морозиться от мене лайк, красава. Спасибо, Діма. Да, на маму дуже похожий, Яша. А ще похожий очень крепко на свого дядька, родного, матерного брата. З дядьком вообще очень. Коли худий особенно. У мене дядько худий, і коли я худий, ми прямо вообще одне лицо. Ну і на матер вельмо похожий, хоч мама з дядьком не вельмо похожа. Ти ж з володі взагалі не сильно. Юри, схожа. Вихає. Але дві, я і на тебе похожий, і на володі похожий. Так, да, ти володя, а не вік какого. тут така вця, яка володіє. Да. Я тобі скажу, Діма, як такому взяти, якщо Володя трошки поправився, дома він були б схожі трошки. Але, на, на. Ну так, да, вполні. В ну. його дуже худе ліцо. Да. Сейчас мы узнаем. Возможно, у нас и замужем умолят. И такие может быть. Вот это поворот. Тамара, це ти до кого, надеюсь, чат не зависай. Да, застраиваю. Ой, бог ты мой. Спасибо, Олена, за твой вопрос. Спасибо, Эстакадо. Кто, Тамара чи Олена? Мне кажется, он его более. Хотя Тамара не буду убежать. Тамара более адекватный человек. Сейчас, секунду. Возьму запасный аккумулятор. Спасибо, Олена. Спасибо, ББС. ББС, ты прям ББС. Меня да похвалили. Сказали, что у меня очаровательный голос. Олена написала, Дима, ты такой прекрасный, а твой голос словно мед в мои уши. Я люблю тебя, Дима, пишет нам Олена. Спасибо тебе, Олена. Сейчас я поставлю телефона на зарядку. One minute, please. <laughs> Ти гетеросексуал. Та це ж не я пишу, це Олена пише. Дві як мене Олена любит. Спасибо тебе, Олена. Мо! Мо! Сянки Я тебе тоже люблю, Олена. Так, Тамара, у нас э, чего за, что за ошибки в словах? Человек, который вообще не умеет писать, говорит. Что за ето? 53. Хорош, блин. Да ничего страшного, Тамара, я сам писать не умею. Ты глянь на название моих видео. Ты уже снесся. У нас времени очень много, Евгения. Привет, собих. У меня, кстати, появилось подозрение, кто такая Олена Бабес. Мне кажется, она очень крепко палится. Опять ты, Вася, да опять я! Димон, Тамара, хлопец, у тебя есть? Я питаю, Олег, Тамара, отвечай, есть у тебя жених или нет. Нам всем очень интересно. Что тут делается, а? Что тут делается? Привет, Баки! Что за жесть? Привет, Алексей! Да, все по-маленьку, -по баки. Да вы что, я что? Тут вопроси. 51-й... Первый... Тебя, Хорош, Тамара. Да мы тебе добра желаем. Мы хотим, чтобы ты нашла себе прекрасного мужчину.

Так, зглядаем Тамара і не фотографії. Перейти на канал. Не знаю, наскільки правдива фотографія. Тамара, заранее извиняюсь за те, що показав твоє фото. але воно настільки прекрасне, що просто капець. Олег, об'являю вас мужем і женою. З города Городського. Да, Андрей, я перекидал. Нарежьте с сваха да. Чему не бо Бониился ба Базилио. Наконец-то я нажрался в своей жизни. Ясно, Лех. Ну, все уже показал, куда. Отмотайте трансляцию назад, плиз. Ясно, батьки, то розвеселись трохи, як тобі скучно. <SCOTT> Все, теперь Тамару не отпустит. Я предполагаю, что да. Хорош, Дима. Очень печально, Андрея. Короче, Тамара не, не поддается. Ну, в общем, додумайте за меня сами, я бы я еще тупой. Ну, вы поняли. Ясно, Андрей. Хороший лет, молодец, а елка ты баки. Да, Андрей. Ну, это кухня и спальня. Це все сразу. Це все в одном месте. Хороший Лег, надеемся. Хорошо, баки. Спасибо, Евгений, за твой вопрос. Что ты можешь виду Андрей? Да, Евгений молобло в бан, но хай, поки живе, бо мне тяжело дотягиваться. Да, Андре? Привет, Александр. что-то там много каких-то закрытых сообщений. Так, Евгений. На 24 часа покидаю наш чат. Э -э -э. Хорош, Андрей, это классно. Не, плохо говорю по-английски. Мне торт. Хорошо, Баки. Стас, привет. Спасибо, Андре. Подписывайся в Телеграм. Три крапки вот там сверху. И там, где возник Дима. Подписывайся туда. Э -э, баки работают, а я тут балдею. Как дела? Все, будь, помаленьку. Иван на русском не говорю. Э -э, ну, что ты понимал? Я в баки, привет, Тамарочка. смысле Иван? Александр, не знаю, раза два, дай Бог, чтобы силы на ты. То, что вы все мои детки бараболя. Не знаю, Стас, сколько сантиметров. Что конкретно, Тамарочка? Что, мы... Майнкрафт шоу. Бан на день. чтобы меньше пиздел. Хорош. Я с планеты Земля. и know? только планету? То есть... в районе Солнечной системы. Тамара, без 15. А вы заметили очень много тамар? Кто заметил, что очень много тамар? Смысленный человек. Все, Олег, на тебе перша тамара обиделась. Наталья, приветики. Много тамар не бывает. Да? Да, тамарочка. И таке буває. Кожен день. Не знаю, возможно, пошла десь працювати. Месяца с планеты, с города городских, планета Земля. На Тамарочке где-то годиков 12, я думаю, 14, не более. Катамарочки. У нас есть Тамара и Тамарочка. Тамарочки годиков 12, 14. Все, буду, Александр. Инфлой. А я наверное, ударил по столу. Ну, такие, Юрий, все, все изменяется, жизнь, она нестабильна. Ну, все люди изменяются со временем, все меняется. Ты что хотел, чтобы все было стабильно? Ты еще где стабильность бачил? Ну, Тамарочка, дивлячись вот настолько, насколько ты красива, все в голове. А закончился. Ты прошу, Тамара. Мне, мне 23, наверное, но это не точно. Софийка, приветик. Ясно, Юрий. Ну, такие дела. А что, мне вот не интересно, Юрий, а что конкретно изменилось? Напишу, что конкретно поменялось. Ясно, Тамарочка. Матерь зовут Мария, батько Александр. сегодня как Да, Александр. Да, Тамара. Так, да. Хорошо, Привет, Виво, приветик. Я наглый стал. Да не, не было такого. А елки палки пусты. Бараболя, чё ты брешешь, а ты наглу нагло врёшь в камеру, а? Ты меня звешь? Я иду. Бог ты мой. Люди, я заканчиваю трансляцию, потому что батько хочет, чтобы я очень бегом снял. И, наверное, будем идти по корову, так что давайте уже встретимся после коров, да? <реку> Все, всем пока.